Так, ну что ж, пришла пора обогнать картошку. Как обычно, снимать мне некому, поэтому так снимать будем одним кадром. И вот покажу междурадную обработку, как я делаю мотоблоком Салют на пропольниках. Вот картошка вот так. Для сравнения тут я один радок оставил. То есть было вот так, как-то, если там видно против солнца, вот так. Стало вот так. Вот так стало. Потом это еще дисковым окушником вот сюда наброшу, но это попробуем паузу поставить и сделать видео. Вот так он идет. Окушник на пропольниках. На полольниках, правильно, между радио у меня. Это пораз мой отчех. Вот до сих пор получается 70. Ну, где-то бере сантиметров 35. Получается нормально. Всю траву, которая вот здесь внутри, выбиваем им. Так, о, жуки сношаются, ще паразиты, а? От их спаса нету. О, ще, блин, нифига себе. Ну вот. Якби сама по себе колея получается узкая, чем еще хорош мотоблок Салют, или же его родной брат Агат. Мотоблок сам по себе получается маленький. Центр тяжести мотоблока МТЗ смещен вот сюда вниз вперед и вниз. И за счет этого на узкой колее, ну, не куляется, не падая, легче его держать. Если китайскую какую-то балалайку брать, ну, такая работа, как и мотоблок будет такая работа. То есть Салютом это вот делать само то. Сзади опять же сцепочку так, но тут все пыли. Все произвольно, все по-быстрому рассказываю, мерить ничего не буду. Это вот заводские, они в продаже есть, называется пропольники, что ли, не помню. Вот, ну вот так. Картошку я обогнал. Вернее, взрыхлил между радио. Вот. А потом еще сделаю дисковым окушником и покажу результат. Здесь как бы ну, вот так уборожнее он бежит. Конечно, можно было поставить на маленькие колесики народные вместо фрезок, вместо пропольников, сзади окушничек и гонять тоже так можно. Но мне на окушнике наварена длинная стойка под распашку, поэтому некомфортно будет. Все, вот так вышло. Потом дисковым окушником обгоню и покажу остальное. Клубника, машина, мой огород. Ну, все, ставим паузу. Так, ну и вот что получилось. Это прошел уже дисковым окушником. Вот так вышло. Вот. Окучиваю я на второй передаче. Вот оно. Рыхлую землю подбрасывая наверх. Картошку вроде присыпала, не так это страшно, она вылезет сама. Либо можно взять веерные граблики с проточками, с такими ими. Грабануть поверху, но я это делать не буду, так как я сорняк сюда подкинул, который повырывавший, здесь еще прикрыл сорняки, чтобы землей. Вот. Картошка вылезет. Вот так получается. Ну вот для сравнения как бы было вот так. Пропольниками я проходил. Или полольниками, как их правильно. Вот здесь это я уже прошел, вот траву повыбивал, она вот так лежит наверху. Потом ставим дисковый окушник. И вот пошел. Между радио у меня 70, как раз становится, в общем. И вот на второй передаче, подбрасывая нормально, чуть-чуть прикрывая вверх. То есть для сорняка как бы нету выхода, да, вот елочка это как он называется. Ну, не так это страшно уже. Зачем люди изгаляются двухрадным окушником и сеять их? Обгоняюсь. Не понимаю я этого. Вот. Ну, как-то вот так для наглядности было. Ну и вот так стало. Ну, все. Рассказывать здесь больше нечего. Вторая передача. И налегке пошел. Ну, все. Так, начинается дождь. Ну вот, после всей этой обгонки. И вот результат, что у нас получилось. Вот такой результат. Конец огорода я не пойду.
Вот картошка зашла уже после обонки. Окучивания прошло немного времени, вроде бы 3 дня или что. Ну вот. Тут такой сорт, поэтому слабенько зашла. А вот здесь вот так что получилось. Вот травы нет. Вот такие ростки получились. Ну, это в дополнение ко всему. К тому вот оно продолжение. Вот. Ну, вот так как-то. Ну, все. Все, запись пошла на вот так отсюда вот это выключи. Горы. Пальцем только камеру не закрыли там. Пишем. Ну так, ну вот что в конце концов получилось. Картошка поросла. Вот. Такая. Такая. Вот. Скосил я бензотриммером. Трава вроде бы была большая, но бензотриммер взял, не показывал там. Поперек огорода шел, бензотриммер снял защиту и леской. Все это выкачал, ушел вот так, поперек шел и вот так это уже выкашивалось, и так вот получилось. Вот такие борозные не остались, это косилось 2 недели назад. Вот. Сейчас убираем урожай. Картошка так относительно, земля подсохла, но вот красная она слабая видно. Ну, вот такая. Ну, нормально, сейчас покажу еще. Вот оно. Скошено, вот так все вышло. Конечный результат. Вот он, конечный результат. Вот туда пошел. Все трошки подзеленело. Ну да ладно. Вот, гоняю. Разгоняю картошку опять же своим салютом. Вот. И разгоняю я. Сейчас тоже так. Ничего я не брал. Опять же у меня для солнца с этой стороны. Окучником. Обыкновенным окучником, которым сажу. Окучиваю. И им же гоняю картошку. Вот родные, которые у меня шел, я им и гоняю. Пробовал я ставить что-то типа дельфина или пингвина, там, ну, нос широкий, получается большая нагрузка, моторчик слабенький, 6,5 сил, ну, тяжеловато ему, буксуя, и кайфа особо такого нету. Отдал я его, сейчас вот этот подточил вот носик болгарочкой, все, тут шисть, вот тут мусор, все, стало коптать, вот как видно, все выкапываю. Нормальный, нафиг той дельфин, нафиг той пингвин. Одного купил, универсальная вещь, да и все, вот, полявую доску только по дворы, вот, не отгиналось, здесь удлинил,
Чтоб не загибало, потому что слабо. Ну, при посадке так. При копке так. Тут можно регулировать. Ну, вот так. Вот такий чудный мой агрегат. Вот. Мой конечный результат. Ну, все, не буду голову дурить.